Кашель и насморк портят настроение, используйте натуральные проверенные средства бальзам «Легкое дыхание» от SmartBee. Он разработан специально для поддержки здоровья органов дыхания. В его составе только натуральные компоненты – прополис, мед, дивисил, календула и другие. Бальзам способствует снятию воспаления, выведению мокроты и облегчает дыхание при кашле. Принимать его очень просто. По одной чайной ложке утром и вечером за 30 минут до еды. Курс длится месяц. Для него вам понадобится 3 бутылочки бальзама. Хотите дышать легко и свободно? Бальзам «Легкое дыхание» – ваш надежный помощник. Переходите по ссылке в шапке профиля и оформляйте заказ.